Ну, друзья, снова с нами снова с вами я, Nobody Days, Максим. Вот. Проходим мафию по классике, продолжаем. Вот, будем по игре. Ну, что будем делать? Будем бегать, всякие доп. Локации выполнять. Ну, в принципе, так и пройдем игру. Туда-сюда, журнальчики пособираю. Что, поехали? Сейчас я подключусь. Так, звук. Раз, два, три. Все, работает. Поехали. What Greco don't seem to get is this isn't the kind of work where being flashy is gonna get you any further. Так. Подожди. Задачи. Хуя, блядь, ехать надо. По дороге будем всякий хлам собирать. Мазуку. Сразу. Ну иди. Сразу пособираем. Да. А что ты падаешь? Нам туда, да? Хуя под кроватью в... Can I get a resupply on River Road? I'll head your way now. Так. А чё, я типа, когда умираю, бабки пропадают все мои, да? Так, пополнить боезапасы, пистолеты. Денег нету, да, что ли? А почему? Пошел нахуй. Осуждаем. Максималить. Это моя? Сейчас мы пособираем быстренько вот этот весь мусор. Нам нужно же установить жучки по городу, поэтому... Тут где? А тут где-то туда, внутри. А-а-а.
Сейчас тогда быстренько. Да, зайдем. А, не тут, да? Как они внизу? Как попасть туда? А как? Сюда? Интересно. А вот это интересно, да? Как? Убить... Вход. Как попасть туда? Как-то можно вниз попасть. А как же интересно. Haven't seen you in an age. All right. Oh yeah. All right. Oh да. Mamba's money for us for life. А как попасть-то внутрь? Игра залагала. Может тут зайти? Может вот вход? А вот сюда? Show yourself. Whatever that was, it was bad. Да. Так, почини уже эту старую лодку. Мотор дымит. И все. Я как на ладони, словно под прожектором. Я не хочу оказаться в такой ситуации. Еще раз понял. Понял.
А можешь как-то убить его? Так. Hey, bro, you hear that? I'm not here with nothing. Mm-hmm. Don't belong here. Damn, get. Блять, спалил. Сука. А где? А, нихуя себе, мне еще повезло, да? Так, мне еще повезло, что я этот. Сейчас поговорю с Берком, Хуерком. О! Ох, проехали. Даунтаун. Опа-на. Ну, поживее машина, кстати.
your mind. There! Get him! Сука, ебучий сыр. Ой, блядь. Затупил, блядь. Надо другое оружие с этим. С этим. Которое этот... Я похуй вообще на тебя. Подожди. You gotta help me get my businesses back. These Volcano fucks of whatever you're doing out there, don't forget. Ты пошел ты в очко, блядь. Сам я решу, что не делать. Сам фотофак, блядь. Ханду. Как, блядь, выйти отсюда? Шо, как оденемся? Особо. О, давай. Потворяется, блин, пиздец. Он красный, говорит, подожди-ка. Keep working on the dock union. It's only a matter of time before Toretto has to respond. Да. Сейчас подождем. Я же свой. Шовочку, да. Сначала я еду. Блин, эти штуки пособирать тоже. Так сколько время отнимает, он вся херня это разбрасывать. Разбросанная везде. Здесь, да? На корабле, походу. Так. Ой, ебать. Сами потом. Спи, не спи. Блять, побочки, конечно, проходить не очень хочется. Так бы чисто сюжеточку. No,
Оп, сюда нам. Бля, заебался пешком бегать здесь. Во! Сюда. Это нам нужно. Давай, давай, что ты, блядь? А, на нас тут сверху, да. А, нет. Да ёбаный цвет. Извиняюсь за мат. Так. Сама упала, что ты, блядь? Щит. Пиздец, блядь, да что такое? Как он, блядь, убивает меня? Понять не могу. Как? Кто, блядь? Сука, газлы, блядь, вонючие. Сейчас я вернусь, подожди. Час, нахуй, блядь, час. У меня, блядь, бабок не осталось. Оружие купить.
кассу ебки, подождите нахуй. Повезла, у нее нет ни оружия, ни бабок. Другой раз. Сейчас 105 больше не разгоняется, что ли? Trouble's coming. Ticked off the wrong white boy. Get behind him. Suka. I felt real. Ой, извиняюсь. Все потом.
Бля, сейчас отдохнусь нахуй от насморка. Берт. Давно не виделись. Линкольн Клей. Линкольн Клей, господь всемогущий. Вот теперь я точно все видел. Мне говорили, ты покойник. Все время часто это слышу. Так, какого черта? Я пришел, сделал вам предложение. Вот так. Я хочу прикончить Маркана, его братьев и всех, кто с ним связан. И то, что тебе нужна помощь. After that, we can discuss what happens to the rest of the city. No, fuck off. I've all of you chalky bastards once already. Look where that got me. From where I'm standing, I'm not seeing much of a difference between then and now. You less than that, you less than God, you fuck. Danny was so buttoned up, the coroner wouldn't let me get a last look. Anyone's killing that fucking Marcano. It's me. Unless Marcano's hanging around one of these dive bars, I don't think he has too much to worry about. Yeah, go fuck yourself. No more stones in the legs of you, there are fucking hot. Mm-hmm. Fucking great. Come in, question me. You and your kind, you cut and run at the first sign of trouble. You always have, you always will. Так. This ain't your lucky day, motherfucker. What the Christ you think you're doing? You were bragging about your stones, so I figured we'd take a little ride. See who cracks first, the Chalky or the Mick? It ain't the whiskey turning you green. You know, baby. It's the mother's got more leather in her stuff than her legs of you. Out of my sight. А ёбаный сыр. Куда-то ехать надо. Пусто.
Эть. Сюда. Заходим, заходим, брат. Вот и броник. О, кассу. Ой. Talking about how this war is coming down the line. That it's inevitable. Ну беги, блядь, что ты снился-то? Так, зайти можно? Как зайти туда? Вот так вот открыто. Welcome sign anywhere? Better check that out. Somebody just freaked. Yeah,
Тихо, блядь, ничего никому не говори, нахуй. Денежки собери. О, это вообще нормально. А, ну броник я взял. Все, давай. Watch it. Так, это не сюда, я попал. Добренько, нормально ограбили их, да? Что тут такое синее? Что за тир показывается? А.
Слушай, нет больше. Ой, бляха. Это приехали. Ну, блядь, ты что, устал, что ли? Журнальчик. Это в здании, да? Да, нахуй вы коробки поставили, блядь, он не может запрыгнуть туда. Что за, блядь, дебилизм? Хуя, блядь, сука, тупый. Ещё просто не понимаю, блядь. Сюда залезешь? Ну да, блядь, конечно. Тебе же оббегать надо, да, все, блядь, вокруг. Какая верная бабка. Отдохни. Бля, журнал, подожди, нахуй. Не факт, что я потом вернусь сюда еще. Добро. Это, блин, хорошо. Поехали дальше, все. Так, ты лучшее, что случалось со мной в этой жизни, плевать мне на то, что кто-то говорит. А кто что говорит? Surprise to see you, Mickey. I know what you're planning on doing. I couldn't just sit here and watch my old man send you out half-cocked. Fuck. Man, your dad's never been much for details. Yeah, what he didn't tell you is that the man running the Sweetwater Distillery is named Carl Bevers. Hard ass, country asshole. His family runs the shine through the business, sells it to local shops. Bevers ever let on to where he keeps his stills? He's got brains enough to move things around. Rumor is he's got a map hid somewhere for his drivers. Hmm. Something like that could come in handy. Maybe I'll convince one of his men to tell me where it is. Hey, we've got another man, goes by the name of Bear, keeping an eye on the meatpacking plant. You should go see him.
I'll do that. Thanks for the help. Anytime, Lincoln. You want to know what Bevers is up to, you're gonna have to get at some of his people. А что сделать-то? When he boxed, they used to call him Brooklyn Bevers, on account that he'd hit some poor fuckers so hard, they'd feel it all the way to Brooklyn. Это, типа, можно захватить точки, да, так понимаю? Business here for you, asshole. Can't stay hit forever. Leave some for me. Сюда. О, да, братан, да и недолго, где-то часик еще побуду и все. Ну, бери бабки и все, потом этот в гости пойду. Благодарю за просмотр. Жду на новом видосе.